Я очень волновалась. А кому же не понравлюсь? Меня же весь Киев знает. Мне делать хитренького и такого, я веду, было нелегко. Сегодня в Жене была роль на преодолении. 10 баллов, Женя! Я... Он артист, и он, я считаю, будет одним из великих актеров. Выступать в этом эфире будет очень сложно, потому что собрались самая сильная команда. Когда ты выйдешь, ты будешь смотреть не в зрительный зал, ты будешь смотреть в самое сердце каждого человека. Мы расскажем каждому, что такое добро, что такое любовь, что такое потеря. Жил обычный дядя на земле. У него был дом, работа была. И одного утра выходного пришла война. То есть пропустить через себя — это очень сложно и очень опасно пропускать такое через себя. Я об этом говорить не могу. Здравствуй. Давай с Богом. На земле безжалостно маленькой жил добыл человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, Сапоги ему выдали, маленькие, каску выдали, маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал некрасиво, неправильно, в атакующем крике, вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. Женя Лобеден, ваши оплески. И сегодня торкнулся в сердце каждого украинца. Дякуем тебе тоже за это. Женечка, ты для меня такое открытие этого проекта. Просто что-то невероятное. Я Представить себе не могла, что такой маленький человек, как ты, меня перевернет до такой степени. И знаешь, никто не может решать, кто маленький человек, а кто большой. Если у маленького человека большое сердце, то этот человек способен на очень большие поступки. И если бы все президенты мира могли слышать то, что говоришь ты у нас в проекте, и внимательно к этому прислушались, то я думаю, мир жил бы мудрее, добрее, счастливее. Спокойні. Ти удивительний. Тока я таким тебе ще не бачив. Надзвичайно серйозний, філософсько налаштований. З темою, яка, мені здається, тронула зараз кожного, хто в цій залі і по той бік екрану. А про що цей вірш? Ну, цей вірш. Присвячений воякам, які захищали свою країну і, і захищають. Вже давно забутий вірш раптом став актуальним. Хто тобі допоміг саме цей вірш винести сьогодні на сцену? Цей вірш мама запропонувала. Скажи мені, а якою ти собі уявляєш нашу країну? Всі люди, які живуть в цій країні, мають бути чесними. Добрими і щоб вони любили свою країну. Дай тобі Бог щастя і здоров'я. Дякую. Нове покоління людей перед нами. Ну, а зараз бали, бали? маленькі женя чекає на великі бали. Правда, Наталю. Женечка, то, что я вижу на протяжении этих шести недель этого проекта, оно совершенно касательно тебя не поддается какой-либо оценке. Как ты мыслишь, это очень важно. То, что ты сегодня показал вне оценочной системы, я поставлю самый высокий балл, потому что у меня нет другого выхода. Десять. Десять. Спасибо. Спасибо. Женечка. Ти настояща находка для Дантеса. Женя, це конечно. Ти дійсно очень много балів приносиш своїй команді, і це не просто так. 10. Песі! Зважаючи на те, що сьогодні півфінал, і ми маємо бути надзвичайно строгими, і ця строгість повинна проявлятися і в оцінках так само. Моя оцінка теж буде строгою. 10 баров. 10! Я. я тебе летаю! <рик> И ты с рейтингом пал. 10! Давай, я тебе пить ему Женя! Левай, я тебе летаю? Ну, <рик> я. я не могу, это скромность просто. <рик> да, спасибо. Давай, ну ти не, не такий ти щасливий, як здавалося, має бути дитина з максимальною кількістю балів. Та не розумієш, що не прийшли, по-моєму. Але це ти усвідомиш за лаштунком. Добре? Добре. Ну, Біжи за лаштунком. Це був Євген Лебедин. Молодець! Чемпіон, ти мужик мужики. Женька, я тебе хочу О, ну все, все. Молодець! Леди налетіли.